Всем привет! Сегодня мы делаем машинку Эко Спорт Ford 2017 года. Сигнализация будет стоять спутниковая. Вот так она выглядит изнутри. Уже частично мы ее разобрали. Снят перчаточный ящик. С этой стороны будут делаться подключение сигнализации. Здесь стоит блок БСМ. Вот. Как бы тут будут подключения делаться к блоку прямо непосредственно. Второй ключик использоваться не будет. Сигнализация будет с запуском. На данный момент забрали ключик на копирование чипа. Вот. Ключик у нас здесь 80-битный, нового образца. Вот. Как бы сказали, сделают. Не знаю, посмотрим. Блок стоит такой вот, если кому интересно. Блок предохранителя здесь стоит. Чтобы до него добраться, надо открутить открутить винты, снять перчаточный ящик. Он вытаскивается, сдвигаете два направляющих вот таких вот, и перчаточный ящик снимается. Также здесь, по ходу дела, должен быть фильтр стоять салона, но ничего тут, походу, нет. Значит, где-то стоит под капотом. Хотя не знаю. Я этим не занимаюсь, как бы. Вот. Здесь еще ничего не разбиралось. Вот. Но и сборка что-то желает лучшего. Как так? Странно. Нет, скорее всего, попробую разобрать, может, поправим. Потому что клиенты мои друзья, они уже не одну машину здесь сделали. Вот у них есть еще Ford Ranger. И этот Ford они взяли взамен Hyundai Solaris. Вот. Так, мы разобрали ее под рулевую. Вот. У нас коробка, ручка, педаль сцепления. Будем имитировать нажатие вот этих педаль стопа. Они управляются, кнопки управляются по минусу. Тут одна кнопка, сверху вторая. Подсоединяться вот этих в гофре прям. Также подключение, наверное, скорее всего, будет вот здесь вот для замка зажигания. Вот. Пробег на машине маленький еще. Всего 65 километров даже. Из салона сюда доехала. С Нижнего Новгорода в город Дзержинск. Будет подключаться альтернативное управление аварийкой и альтернативное управление замками центральным замком. Плюс имитация открытия двери водителя будет. Но это осуществляться будет по коншине. Очень интересное исполнение. Сделан USB на потолке для зарядки.
Вот. И еще одно USB вот здесь. Коробка шестиступка. Ключик прошили, сделали чип. Вот. Приезжал мастер, забрал ключик на час, привез обратно. А первый мастер не смог сделать. Оборудование не подходит. Так, как проверяются центральные замки? Находим проводочек. Он здесь коричневый, белый. Вот. Нажимаем на кнопочку. Замки в это время щелкают. Вот. Также смотрим на поворотники. Тут альтернативное управление, тут коричневый, желтый используется. При нажатии кнопочку на нем появляется минус. Одной рукой неудобно, конечно. При нажатии аварийки поворотники моргают. Не моргают. Эти провода выходят из блока БСМ, из зеленого разъема. Вернее, из белого разъема, набрал я. Из зеленого разъема выходит шина КАН. КАН шина это фиолетовый оранжевый и серый оранжевый. Вот. Серый оранжевый это H, КАН. Фиолетовый оранжевый L, КАН. Вот. Далее вот в этом разъеме мы будем вызванивать. У нас стоит альтернативная, имитация открытой двери. В этом разъеме синий коричневый проводочек должен иметь открытие дверей. Когда имитация открытой двери идет, то больше не открываются замки. Поэтому мы будем искать. Синий коричневый. Он у нас снизу должен